Ну что, ребят, моя любимая тема. Безумно люблю людей мотивировать, разоблачать какие-то мифы, страхи, вот это все, все тараканы в голове, которые у людей присутствуют. Я прям люблю с этим работать, открывать где-то глаза, потому что у меня непосредственно есть в этом опыт, в этой сфере я имею в виду, в сфере товарного бизнеса. И я понимаю, как работает рынок изнутри, а вот эти вот страхи и какие-то мифы, они формируются из-за того, что человек недостаточно обознан в той или иной теме, он где-то что-то услышал, додумал и начинает транслировать где-то в своей голове, либо в мир. Поэтому давайте разбираться. Я сейчас хочу назвать там топ-5 мифов да, товарного бизнеса. Можем это интерпретировать как топ-5 страхов у людей, почему они не заходят в товарный бизнес, как они там ищут себе отмазки, чтобы не заниматься этим делом и так дальше, да? ну, либо любым другим, мы на примере товарного бизнеса сейчас с вами об этом поговорим. Значит, первый, чаще всего, что люди мне там задают, опять же, я это не где-то там придумал, я веду свой блог, вот у меня достаточно большая аудитория и много фидбэка, много вопросов, дырок мне задают, поэтому я как бы их структурирую и понимаю, что кому интересно, это сильно помогает в записи вот таких контентных видео поэтому первое такое возражение про товарный бизнес, да, давайте так это назовем, это то, что нужны большие вложения, нужно там закупать товары и так дальше. Смотрите, есть два способа вообще реализации товара. на да. Первый способ, это когда вы закупаете, то есть находите поставщика и закупаете него оптом и потом продаете в розницу. Да. Он имеет право на существование и все большие рекламодатели так работают, потому что ну, там большой заработок есть. Есть опт, опять же, разный. Можно 5 э, единиц купить, можно 100, а можно 1000. Да, то есть есть мелкий, средний и большой опт. Вот от этого тоже цена будет э, прыгать и достаточно сильно разниться. Этот способ практикуют уже те люди, которые научились на товарном бизнесе зарабатывать, которые понимают, как, откуда здесь идут деньги, да, и хотят зарабатывать еще больше, поэтому закупают оптом. Ну и, конечно же, те же люди, у которых есть хороший бюджет для старта. Но что делать тем людям, у которых нету больших вложений? Ставить крест на этом? Нет. Есть такой классный способ, второй вид реализации товара, который называется дропшиппинг. Дропшиппинг подразумевает под собой, что вы не вкладываете деньги в закупку товара, а продаете чужие Товары, то есть, продаете товары других поставщиков, не имея у себя его в наличии. Как это работает, я уже записывал миллион видео, давайте супер, коротко расскажу. Вы находите поставщика, у него там есть некий ассортимент товаров да, вы видите цену. Если он работает по дропшиппингу, опять же, не каждый поставщик работает да, по такой системе, но достаточно много сейчас, в 2024 году, эта система развитая очень сильно. Потому что когда я начинал товарный бизнес в 2017 году, да, ну, по дропу было там 1, 2, 3 человека то есть, на одной пальца рук можно было пересчитать их сейчас конечно же поставщиков намного больше и это делает вход в этот бизнес еще намного проще да вы находите товар какой-то там среди большого ассортимента который есть у поставщика вы можете любой товар выбрать и узнать цену которую он будет вам делать если вы будете работать под рушитым допустим это будет какая-то бритва и она будет у него стоить 300 гривен вы делаете под эту бритву сайт либо копируете этот сайт то есть находите у конкурентов и вы можете через программиста за 10 долларов скопировать за 30 минут такой же самый сайт. Либо, если у вас есть какие-то навыки и понимания, вы можете создать сайт, собственно, ручно через там, конструктор сайтов. Короче, способов достаточно много, в зависимости от ваших желаний, амбиций, хотелок и так дальше. Да? То есть можно, опять же, без опыта заплатить 10 долларов программисту, и он вам просто скопирует сайт, который есть у конкурента уже. Вы находите, либо делаете сайт под эту бритву и ставите на него цену, допустим, 600 гривен. 599, 549, 699. Вы начинаете тестировать. Потом запускаете рекламу, и когда ваш потенциальный клиент видит в вашу рекламу он оставляет переходит на сайт оставляет заявку о том что хочет купить вашу бритту да там запускай за 600 гривен он остав... вы звоните либо опять же звонит колл-центр в зависимости от того как вы работаете человек ваш клиент подтверждает намерение купить то есть дает вам данные для отправки новую почту номер телефона город фамилия имя и так дальше вы передаете эти данные поставщику, который сделал вам цену на эту бритву 300 гривен, но он ее отправляет вашему клиенту по той цене, которую вы озвучили клиенту, то есть по 600 гривен. Клиент приходит на новую почту, забирает этот товар, платит 600 гривен новой почте. Поставщик, который отправил эту бритву, приходит на новую почту, забирает наложенный платеж, то есть 600 гривен. Он с вами договорился, что он вам эту бритву делает за 300 гривен, то есть он 300 забирает себе и 300 отправляет вам. Вот это называется дропшиппинг, то есть вложения в товар не нужны позволяет любому человеку, неважно какой у него бюджет старта, неважно какой у вас э, уровень экспертности в товарном бизнесе, да, зайти с вообще без рисков и с минимальными бюджетами в этот бизнес, да, и научиться здесь продавать, не вкладывая большие деньги в закупку товара, не арендуя склады там, да, не закупая сотни там единиц товара, еще и разного и тому подобное. Все, все, что вам нужно вложить, это 10 долларов в копирование сайта, либо создать самому, купить домен, это тоже 10 долларов с хостингом, вот, и там 30 долларов на рекламу. Все, это все ваши вложения, и вы уже за эти деньги начнете делать продажи, если вы все сделаете правильно, если вы выберете товар правильно, да и так дальше, понятно, что есть критерии, как выбрать товар, где его искать, какой будет продаваться, как настроить рекламу, понятно, что это все тоже надо уметь делать, да, то есть тут нет, нету такого, что как говорится, два пальца об асфальт, да. Но надо понимать, когда вы понимаете всю структуру, да, и у вас нету большого капитала для старта, вот, то система дропшиппинга для вас. Первое такое возражение, миф, да, мы закрыли надеюсь. Второе, это нужно иметь склад, чтобы закупать и хранить товар. Как я ночь да, и большинство людей начинают, которые не в теме. Когда я начинал, еще просто не было такого, да, как, такого функционала, столько подрядчиков, такой экосистемы вокруг товарного бизнеса, которая есть сейчас. Как сейчас все начинают, и раньше начинали, которые там не шарят люди, они закупают товар, которые не работают по дропшиппингу, а работают по опту, они закупают себе домой, хранят где-то у себя дома его, выделяют это место, ходят на новую почту, таскают этот товар и так дальше. Но есть такая прекрасная тема, как фулфилмент, у нас нас есть отдельное интервью, я не знаю, где-то тут может там ссылочку вам потом дадут, где-то оно вылетит, возможно, вы уже видели. Но у нас есть э, большое интервью с владельцем фулфилмента, э, где там час мы с ним общаемся, он рассказывает все фишки. Короче, это самая гениальная вещь, которую вообще придумало человечество в товарном бизнесе. Фулфилмент это склад который берет на себя функцию, логистические функции. Что он делает? Он принимает ваш товар от поставщика, хранит его, упаковывает и отправляет вашим клиентам. И это все стоит, ну, если вы работаете с fulfillment, который рекомендуем мы всем нашим студентам, это все он стоит всего лишь 5 гривен за отправку. То есть прием бесплатный, хранение бесплатно, упаковка бесплатно, отправка 5 гривен. Все, что вы платите, 5 гривен. Вы не ходите на новую почту, вы не стоите в очередях, вы не таскаете товары, вы не захламляете свою красивую квартиру этим товаром, он у вас там не пылится, ничего и так дальше. Когда у вас там 3-5 отправок в день, еще можно это делать, да, когда у вас там небольшие обороты. Но прикиньте, когда у вас 20, 30, 40, 50, 100 отправок, вы же даже на новую почту надо несколько раз будет ездить, либо ходить, таскать вот это все в очередях каждый раз стоять. Это супер неудобно. Поэтому склад, fulfillment э, избавляет вас от этого большого время затратного процесса. Но даже с первых дней я все-таки рекомендую переходить на это. Да, если вы прям хотите весь процесс контролировать, понять как, что, где, да, потому что многие хотят прочувствовать вот это все, то, конечно же, первые отправки вы можете делать сами вообще без проблем. Но если у вас нет такой возможности хранить товар у себя, отправлять, вы не хотите это делать, то есть вот пожалуйста, такая опция есть. Ну и плюс, опять же, вам не надо арендовать склады, да, потому что сразу все пользуются собственной квартирой, да, но потом, когда выходят на объемы, раньше все арендовали склады, а это все равно дополнительные деньги, плюс надо куда-то ездить, потому что склады под домом не всегда есть, либо в центре, да, где-то города, всегда где-то на окраинах, чтобы подешевле, это за ним надо следить, его надо за ним ухаживать, надо, да, туда ездить, ну, короче, и за, еще и за это платить. Поэтому Fulfillment супер удобная, классная, полезная штука. Следующий миф, следующее возражение, это нужно работать руками, постоянно делать отправки, да, вот, ну, вот эти все моменты, я в целом только что озвучил все это делает, либо если вы работаете по дропшиппингу, поставщик то есть вы просто передали заказ передали данные, куда нужно отправить и он это делает, а вы просто дальше занимаетесь своими делами либо это делает фулфилмент, то есть не надо напрягаться, не надо таскать не надо ничего хранить и так дальше, у меня вот был кейс, э, у меня девочка купила у нас бизнес под ключ, да, то есть мы интернет-магазин под ключ ей давали, и мы ей дали как товар, который мы протестировали, э, плойки три в одном, там плойка GMA, вот, и они в таких коробках идут, ну, то есть они такие ну, достаточно объемные, вот, и она говорит, блин, вопросов вообще нету, все классно, все круто, единственный момент, что, типа, мне как девочке таскать там, а у нее 10-15 правок в день было, и она говорит, ну, типа, у меня машина как склад, говорит, я вообще домой товар не, ну, не заношу, потому что, ну, я не могу брать там, я беру там за раз там 3-4 штучки, максимум. Говорит, мне больше тяжело, неудобно таскать. То есть я все в машине храню, плюс, чтобы до машины донести, я либо прошу ребят на новой почте, если они не заняты, они мне тащат, а если они заняты, если там очередь, то я сама беру, тогда таскаю по 3-4 штучки. Это неудобно. Поэтому мы тогда и начали в целом решать, какие есть вот такие вот моменты решения у этого вопроса, можно ли как-то. Это еще было там либо 20-й, либо 21-й год, я не помню. Ну, короче, это было давно-давно, -да мы этот вопрос уже решили. Можно полностью работать вообще удаленно. Смотрите, сейчас товарный бизнес вообще настолько он оброс экосистемой, то есть, то есть настолько много всяких опций и подрядчиков появилось абсолютно разных, которые закрывают все, что вы раньше сами делали, закрываются другими людьми, работать можно э, из любой по факту точки мира, вы никак не привязаны к месту, чтобы ходить и отправлять там товар со своей квартиры на новую почту. Следующее возражение, следующий миф, э, это нужно иметь опыт в продаже. Да, такой момент тут многих есть, что типа, это ж продажа, это ж надо продавать, это я должен там общаться с людьми, а я боюсь, а я не знаю, вдруг мне вопрос неудобный задают, а вдруг что-то я про товар не буду знать. И вот это начинается, да, нагнетание. В первый момент. Продажникам быть вообще не надо, как обрабатывать клиентов. Есть два способа. Первый способ ну вообще есть три, но третий это такой, что можно все данные, которые вам нужно для отправки, можно прям на сайт зафигачить, скажем так, там номер телефона, фамилия, имя, город для отправки, новая почта. Да, и человек сам это все вбивает. Вы вообще с ним не контактируете, он просто оставил заявку, вы пошли, отправили и все. Но э, этот способ не совсем действующий, то есть он есть, он существует, но я не скажу, что он прям там э, приносит какие-то феноменальные результаты. Мы таким не пользуемся. Поэтому остается два способа. Первый способ – вы сами звоните. Есть обычные скрипты продаж, максимально простые, шаблонные, можно даже в гугле их погуглить. Мы, понятно, что всем своим студентам, ученикам даем проверенные скрипты, которые пользуемся там мы, которые можем рекомендовать, да, но они максимально простые. То есть там нету ничего страшного, и плюс, ну, все думают, что у меня сейчас люди будут задавать там миллион вопросов. Нет, практически все есть на сайте, люди изучают уже информацию, тем более, если вы продаете тренды, люди и так знают, что они хотят уже купить. Практически 99% людей просто вам задают вопрос, ну, типа, диалог такой, что здравствуйте, да, отправьте мне сюда, вот на ну, такие-то данные, спасибо, до свидания, да, условно. Не супер сложный момент, но, опять же, многие люди работают, да, у них не у всех есть возможность сразу прозвонить, вообще позвонить, да, потому что там запрещены телефоны на, на работе, допустим, либо вам просто неудобно, вы что-то где-то едете, там без связи находитесь и так дальше, а клиентам надо звонить горячим, то есть, когда он оставил заявку, у вас есть максимум 15 минут, чтобы позвонить человека, пока он не оставил заявку вашего конкурента, либо не перехотел. Да? Но есть второй выход, это колл-центр. Мы пользуемся, мы всем рекомендуем офигенная фишка, которая экономит вам очень много времени и зарабатывает вам очень много денег. Как зарабатывает? Там сидят профессиональные, обученные девочки в основном. Они каждый божий день, без выходных, с 9 до 9 вечера, да, они обзванивают. То есть это их задача. Они лучшие эксперты, которые могут быть 100% процентов лучше будет продавать, чем вы сами. Поэтому вы просто подключаете колл-центр, эти услуги доступны абсолютно каждому, это не какое-то что-то там скрытое, просто вводите колл-центр для товарного бизнеса, и вам там будет в гугле выдаст много ссылок. У всех понятно, что разные условия и так дальше, но сам факт. Подключаете колл-центр, девочки обрабатывают, делают очень много доп. продажи, то есть они делают, увеличивают вам средний чек, да, то есть у вас там одна позиция, они продают вторую, третью, четвертую, десятую, у вас за счет среднего чека они вам зарабатывают еще больше денег и по факту колл-центр сам себя окупает еще и больше зарабатывает вам, то есть это даже не расходная часть, да, а инвестиция в доход, вот, еще больше, и плюс у вас освобождает вам очень много времени, если вы будете работать в связке, да, фулфилмент плюс колл-центр, вы можете работать, заниматься товарным бизнесом из любой точки мира. Вы делаете, что хотите, занимаетесь, с кем хотите, что делаете, бегаете, плаваете, работаете, смотрите телевизор в кинотеатре. Сидите неважно, пришла заявка, ее увидел колл-центр, он ее обработал. Fulfillment увидел, что колл-центр принял заявку, пошел, отправил вашему клиенту. Все, вы пришли на новую почту, забрали наложку, либо э, заключили договор с новой почтой, и вам сразу деньги на карточку э, перекидываются. Все. То есть вы как единица вообще в этом бизнесе не нужны. Ваша задача будет только контактировать со всеми подрядчиками, да, какие-то рабочие моменты узнавать, вот, выбирать товары, запускать эти товары и все. Это можно делать удаленно, имея ноутбук перед собой из любой точки мира, доступ к интернету и все. И поехали зарабатывать деньги. Тут, я думаю, закрыл. То есть вам, как человеку, Какие-то там навыки в продажах, ну, вообще не нужны. Вот вообще, я не проходил ни одни курсы по продажам и так дальше. Тоже первое время, когда работал вообще фитнес-тренером, да, делал свои первые продажи и обрабатывал сам клиента, вообще не страшно и нормально все заказывали, все прекрасно все понимают. И последнее возражение, пятый такой миф, да, это очень конкурентная ниша, поэтому у новичка ничего не получится. Я вообще сторонник того, что конкуренции вообще не существует. Это какая-то выдуманная такая эфемерная штука, ничего не делать, скажем так. Да? потому что ну, самый продаваемый товар в мире это кофе. И посмотрите, сколько, ну, да, где вы не жили, в каком бы там ни находилось, э, все равно даже там есть по несколько кафешек, э, по несколько точек, которые продают кофе. И каждый, ну, вот я в Киеве, у нас чуть ли не каждый день где-то едешь, там вчера было пусто, сегодня уже стоит точка с кофе. То есть открываются, плодятся и так дальше. У каждого есть клиенты, у каждого есть заработок. Ну, если бы не было, то не открывались. То есть самый продаваемый товар в мире, самой большой конкуренции, и все равно там есть бабки потому что ну, непосредственно есть спрос. Это первый момент. Второй момент. Трендов очень много. Товаров не 10, не 20, даже не сотни, их даже не тысячи, их десятки тысяч, может даже и сотни тысяч товаров, ну типа разных. Не может быть в каждом товаре конкуренция. Конкретно в каком-то одном товаре, да, она может быть. Ну просто поменяйте товар, идите в другой, поищите более тщательно и так дальше. Плюс вы должны понимать, что э, у нас э, ну, рынок Украины, он растет. Мы приводили очень много статистики каждый год на 17-20 процентов рынок электронной коммерции онлайн заказов растет на 17-20 процентов он он сейчас составляет там продаж больше чем на 4 миллиарда долларов делается за год во время полномасштабной войны во время пандемии у нас просто рынок растет погуглите посмотрите это я уже в мастер-классах там приводил статистику это первый да момент что рынок растет потребителей все больше становятся заказывают люди все больше больше раньше люди не верили в онлайн заказы сейчас они уже начинают верить более диджитализованная у нас население становится да и вчера они не верили в интернет сегодня они уже верят они там юзают и так далее то есть это все быстро очень делается и новые пласты вот этой целевой аудитории заходят да. все же конкуренты же продают не только через инстаграм да то есть кто-то продает через инсташопы через инстаграм магазинов кто-то через сайты кто-то через google кто-то через пром, кто-то через ox кто-то через розетку то есть источников продаж тоже много то есть у нас кон конкуренция еще и делится да скажем так на, на много направлений поэтому тут ну, нету такого, что все продавцы тупо в один товар продают в одном русле, и все нет. Тренды появляются тупо каждую неделю. Какой-то новый тренд. Какое-то событие произошло, китайцы что-то придумали, смена сезона короче. Одежды очень много. Прикиньте, только если в нишу одежды зайти, там просто, блин, там сотни позиций, тысячи, точнее, позиций, просто одежды разные: мужской, женской, тапочки, сумочки, шапочки какие-то платья, купальники. Только здесь я уже вам назвал, ну то есть только в одной нише там направлении тучи, поэтому ну какая конкуренция может быть? Понятно, что если вы зайдете в термобелье, когда э, оно продается там полтора-два месяца и в этот э, товар просто ну все о нем говорят, понятно, что там будет конкуренция. Ну просто ну это самые банальные товары. То есть я вам так скажу, я никому не рекомендую. Вот есть одна категория товаров, которую я никому не рекомендую залазить, это категория банальных товаров. То есть это те товары, которые ну, все все знают, то есть даже не надо там какую-то экспертность иметь или знать о том, чтобы э, понять, что этот товар будет сейчас продаваться, его будут покупать. Да, такие, такие товары надо лезть только опытным и только крупным рекламодателям. Новичкам там делать нечего, там действительно есть конкуренция. Но поверьте, помимо этих товаров есть просто еще несколько десятков сотен тысяч товаров, которые также само хорошо продаются. Поэтому просто надо уметь их искать, надо уметь их отбирать, об этом есть у нас отдельные уроки, модули, где я прям показываю, у нас есть урок «9 способов поиска товара», то есть где можно их искать. У нас есть урок «11 критериев отбора товара», то есть когда вы нашли там 100 товаров, а как понять, какие из этих 100 товаров есть смысл запускать, а, которые, а какие будут убыточные в любом случае. То есть такой чек-лист некий по пунктикам, как пройтись, да, чтобы вообще минимизировать риски, что вы там не тот товар выберете, да, то есть у нас 11 критериев отбора есть. У нас очень много в этом информации, как настраивать как копировать сайты, как создавать, какие колл-центры работать, с какими не работать, как фулфилмент подключать. Короче, это все у нас есть. Поэтому я буду с удовольствием вас ждать у нас на обучении. Спасибо за просмотр и до встречи на ваше обучении.